Моя бабушка всегда боялась пустых кресел. Говорила, что в хороших домах их ставят только для мертвых. После ее смерти я унаследовал кресло-качалку, старое, дубовое. Хотел его отреставрировать, но как-то руки не доходили. Поставил в углу спальни. Через неделю заметил, каждое утро под ним мокрое пятно. Как от талого снега, я вытирал на утро снова. Однажды ночью я проснулся от звука. Качалка двигалась, пустая. Я снял это на телефон. Утром показал видео жене. Она уставилась на экран и прошептала: «Там что-то сидит».